Вы знаете, что храп может быть смертельно опасен, если он осложнен синдромом обструктивного апноэ сна. Это когда возникают при храпе остановки дыхания во время сна. Чтобы правильно лечить храп, нужно правильно провести диагностику. Обязательная диагностика включает в себя следующие пункты. Это консультация оториноларинголога, эндоскопия лор-органов и кардиореспираторный мониторинг. В результате этого обследования мы получаем объективную информацию о храпе, насколько он выражен, есть ли остановки дыхания во время сна, есть ли особенности анатомического строения верхних дыхательных путей, которые провоцируют храп. Когда мы знаем объективную информацию и знаем факторы, которые провоцируют храп, необходимо воздействовать на эти факторы, то есть устранять их.